Вот такой у нас сегодня снег хлопьями. Ух. В этом году нас зима прям радует. Ну и вот такая у нас, можно сказать, критическая ситуация на дорогах. Ростик идет в школу, а я Кирилла иду встречать. А вот дороги вот такие вот. Каша-малаша. Вот как ездить? Тут чистить надо обязательно. Вот наши школьные автобусы. Ростик, тебе для очков дворники нужны. Ну, купи. О, третье. Сейчас будет разворачиваться. А не сможет. Ёлки-палки. Ростик, отойди. А дальше? Я сейчас не его что-то дальше. Все с мешками кидаемся сейчас мимо. Получай! Никто не забывал. Нет. Вена. Кирилл, ну как тебе зима? А? Я так и хотела. Круто, да? Иди сюда. У меня уже внутри снег. Хорошо. Ну поиграй в снежки. С Веной поиграй в снежки. А, Вена? Чух. Вена, Вена, Вена. Ить. А. Ступена. Вена. Меня-то зачем? Вена. Вена. Северная собака. Холодно в этом ботинке. Все, Вена занесла снегом. Вена. Опа! Вена, фас! Фас!
Кинь ей сухарик в снег, пусть откапывает. Только дай ей сначала понюхать. О, петух проснулся. Так, поближе, чтобы она нашла точно. Ну, кидай. Ага. Петух наш не унимается. Поет, кричит, хоть жара, хоть холод. Ему все равно. Вон он, сейчас будет петь. Раз, два, три. Ну, тепло им там, в утепленном курятнике. Ну, петух, давай еще. Какой молодец. Вот сейчас молодец. А без 22 ночи орет. Не молодец. Что, откроем? Открыла кошка. Ну, петух, больше не будешь кричать? Кукарякай. Ух, ничего себе, я вчера насыпал полное ведро им. Тут уже нету. Вот это они едаки. Конечно, тут... Ух, елки-палки. Конечно, на полу много, но не полное ж ведро. Вот это любит, когда ее гладят. Хорошая такая ручная. Ушел, уединился. Мы ему типа мешаем. Вена, тебе что? Вена съесть кого-нибудь хочет, да? Вен, ты что скулишь? О, петух пристает. Курицы, пожалуйста. Прилюдно. Ну, будешь что кричать? Какой горластый. Что, можно тебя еще погладить? Кура. Кура, мура, мура, кура, кура. Вика у нас чистит баню. Вернее, крышу от снега у бани. Вика, ну давай, поднажми, поднажми. Вот, видите, как она интенсивно. О, пошло, пошло. А Вена вон это. Оп, играется. Так, сейчас труба упадет, падает труба. Все, упала труба. Серьезно? Да. Все, Вика сломала трубу. Так ты же не помогаешь. От печки. Да я и не хотел помогать, я сказал, я сам сделаю. Нет, она вперед побежала. Делай, это с той стороны надо сделать. Я сам сделаю. Аж вся палатка качается. Хорошо.
Вот столько снега навалило. Пойдем, я издалека покажу. А что ты с Фаброй делаешь там? Расчищаю. Вот Вика скинула, а оно опять тут намело. Так это не снеговик, это нижняя часть от снеговика, да? Ну продолжай, молодец. Ну вот глаза. Вот это вот рот и глаза? Ну, какой-то он колобок, а не снеговик. Да я не могу. Почему? Вена мне мешает. Еще хочет хлеб съесть. Я ее на цепь посадил. Отпусти. Да она хлеб съедает. Ну ладно, все равно отпусти. Вена должна гулять сейчас. Ну, снеговик вообще из 3 частей, ну, из 3 шариков. Вот это нижняя. Ну можно из двух. Можно из 2, но лучше из 3. А у тебя вообще с 1. Ой, бедная Вена пристегнута. Кирилл над тобой издевается. Да? Ну ты же его хлеб ешь? Ты же его хлеб ешь? Тихо, подожди. Мой хлеб съел. Безобразие. Вена ест хлеб, Кирилловский. Это же глаза у снеговика. Или рот. Покатаюсь. Ну, не знаю, нет, конечно. Ух, намело. Не спущу. Так, смертельный номер. Кирилл зимой по сугробам катается на велосипеде. Жуть. Бэмс. Конечно. Ого. Бэмс. Кирилл упал. Вот такая у нас зима пока что. И метет, и метет. Птицы полетели. Кирилл опять упал. Детям раздолье, конечно. Счастье. Столько снега, особенно у нас в Краснодаре. Вот прошлая зима вообще была убийственная, конечно, по снегу. Теплицы валило вообще от снега, от количества снега. Ну, в этом году пока непонятно. Помыть? Зимой именно. А, зимой. Понял. Чистейшая теперь, да? Ну если грязный снег, ну что сделаешь? Так, а у нас где-то 15:00 дня. Ну, 15:00. Давайте посмотрим, что там курицы делают. Ленина будка. Вот так вот. Я там агроспам постелил.
потому что она свою подушку постоянно выкидывает. Я ей дал подушку мягкую. Ну, там на других видео было ее видно хорошо. Такая специальная, шикарная. Она ее постоянно вытаскивает, грызет, тут играется с ней по улице. И я бросил эту затею. Даже я могу ее сейчас найти. Дождь, снег, и вот она. Она постоянно мокрая, вот. Все. Я перестал бороться с веной и положил туда агроспам. Ну, так я его скомкал. И там хорошо, наверное. Он тепленький. Так, а курицы у нас... Вот они. Что вы тут делаете? Давайте откроем даже. Такая хорошая курица. Только не знаю, несет или нет яйца. Самая первая начала нести. Но мы купили ее и вот эту черную одновременно. А эти уже другие потом. Они буквально, наверное, не знаю, на месяцев 5 моложе. Вот этих двух. И некоторые даже побольше. Вот петух. Ну что, хорошая моя курица. Курица хорошая. Хорошая курица. Она огромная какая. Больше, чем те первые. Да? Но они все пугливые. Кроме этой. Это прям вообще любит, чтобы ее погладили. Почесали хвостик. Они несли здесь. Потом я сделал будку для уток. И они все стали нестись там. Той будки. Кстати, вот это вот. Короче. Ой! Блин, больно. Ты что делаешь? Больно. Она думала, что можно съесть, что ли. Ай. Ну, это первый раз она меня укусила. Она, может, подумала, что я ей что-то даю. Вот это она гоняет петуха аж вообще. Ну, ты что меня укусила?